А вы знаете, какой вид спорта самый энергозатратный? Оказывается, это настольный теннис. Спортсмены не стоят на месте ни секунду. Перемещаясь у стола, они преодолевают расстояние аж в несколько километров. В Уфе открылся центр настольного тенниса. И сразу же здесь прошел масштабный турнир. Ну еще бы, ведь здесь 13 столов профессионального и любительского уровня. Таких просторных и оборудованных залов для настольного тенниса в Уфе немного. Поэтому открытие центра, безусловно, важное событие. А проведение турнира тем более. Булат, расскажи про эти соревнования. Мне соревнования очень понравились, потому что это открытие соревнований был чемпион мира по пинг-понгу, чемпион России по настольному теннису. Очень понравилось его мастер-класс. Расскажи про свою тактику. Тактика у меня, я подачу очень хорошо отрабатывал подачу. Из-за этого я знаю, что соперник будет делать, и у меня на это есть своя схема, как дальше играть. На новой площадке в день открытия провели соревнования среди юных спортсменов. Помимо борьбы за призы состязаний, участники могли также поучиться в игре пинг-понг на мастер-классе трехкратного чемпиона мира по этому виду спорта Максима Шмарева. Он бывал на многих спортивных объектах в разных регионах России и с уверенностью заявил, что уфимцам очень повезло. Аделина, расскажи про эти соревнования. Как ты на них попала? Я очень старалась, трудилась. Уже побывала в Беларуси, выиграли 2-е место. Как ты оцениваешь уровень соревнований? Очень хорошие, игроки сильные и мощные, всегда хочется выигрывать. Кубок настольного тенниса «Топ-спин» проходит на ура. У ребят есть отличная возможность сравнить свой уровень спортивной подготовки со сверстниками из других районов и городов и получить мастер-класс от крутых спортсменов. Поздравляем чемпионов! Их в этот день было немало. И желаем всем остальным расти и самосовершенствоваться. А еще в этом виде спорта получение травмы маловероятно. Несмотря на то, что в профессиональных соревнованиях скорость полета этого маленького шарика составляет 150-170 км в час. Так что если вы боитесь получить синяки и ссадины, как я, то я нашла идеальный вариант. Рахимова Жасмин, Рамазан Мусин, специально для Гора новостей.